Детям объясните потом, что это сказка. Романтика умирала долго в агонии, корчах и муках. За ней через стекло наблюдали люди в белых халатах, зеркальные стекла подземных лабораторий научных были залиты кровью, зато глушили звуки. А зря ее крик был прекрасен, как лучшая из песен, которой мир тесен, с которой смысл ясен. Зря ее крик был прекрасен, как лучшая из песен, которой мир тесен, с которой смысл ясен. От шока завис компьютер, от крови замкнула контакты, и люди в белых халатах забыли реальность и факты. Зеркальные стекла дрожали, вибрировали.